Давайте искать, кому выгодно. Первое, это то, что касается Аркадия. И я витаю Аркадию, действительно, все очень переживали, и мы очень рады, что вы здесь с нами. Второе, поэтому я хотела бы сказать, что вы очень опытный журналист. И вы прошли, ну скажем так, да, Чечня, Россия, это такой опыт, у которого, мне кажется, в других странах этой гибридности такой нету. И вы бы никогда не согласились, если бы вы чувствовали какую-то неуверенность или вы бы не верили. Это раз. Я не обсуждаю и не даю каких-то оценок службе, да, вот то, что говорили, там, когда что появилось, билет ЮАР или Милан. Может быть, да, недосконало, но в конце концов это все проявилось, и мы слышали, как Москва говорила, что Украина дестабилизирована, какая Украина, все рассказывали. Это гибридная война. Помимо военных всех действий, есть действительно еще информационная история. То, что касается журналистов, конечно же, они часть этой гибридной истории, они часть тех людей, которые говорят правду про Кремль, и не только в Украине, это и на международных всех площадках, потому что их уважают, потому что это люди, которым доверяют, и у них есть это слово. Ну, конечно же, Кремлю это невыгодно. Но когда вы говорите о автентичности, да, вот списка, ну, честно говоря, если он появился на сайте «Страна.ua», который абсолютно пророссийский, ну, простите, пожалуйста, как можно вообще верить этому сайту? Это для того, чтобы опять-таки запугать наших журналистов. Ну, сори, они не такое проходили. Да, может быть, что-то где-то там внутри. Но мы все в этом черном списке. Все. И политики. Но мы боремся не против России, а мы боремся за Украину. Хорошо, замечательно. Но я думаю, что